И еще одна глава, 17-я, для каждого. Три дня спустя. Allez, on y va. Февраль 1349-го. C'est tout ce qu'avait demandé Lucas. Elle va aller mieux, maman, avec ça? Ça va aller, Hugo. Elle est solide, maman, hein? Comme toi. C'est vrai. J'ai hâte qu'on retrouve un nouveau château. Eh ben, t'as pris des goûts droits, toi. On verra ce qu'on peut faire. Il faut d'abord qu'on quitte la région. Красиво здесь. Очень. Alors, tu as pu retourner chez toi? Oui. Le nid est toujours là, mais il est vide. J'arrive pas à croire que les rats soient vraiment partis. Pourvu que ça dure. Красиво и пусто. Спокойно. Тихий мирный городок. Oh, Amicia! Regarde! C'est ta chance au tir. Pas moi. Ma sœur, c'est la meilleure à ça. Hein, Amicia? Bon, d'accord. Allez. Bien, bien. La règle est simple. Vous avez 6 pierres, 6 tirs possibles. Il vous reste plus qu'à toucher le plus de cibles. Vous êtes prête? Prête. Allez, Amicia! Oui! Спасибо. La pomme est pour toi, Hugo. Tu es mon meilleur public. Oh, merci. J'avais faim. Comme d'habitude. Hey, on célèbre le troisième jour sans rat aujourd'hui. Il y a une petite foire au bout de la rue. Allez jeter un œil. Une foire? Une vraie foire? J'ai jamais vu une foire. Hugo, Lucas nous attend. On doit pas trop traîner. Mais c'est une foire. Hugo. Ну это же ярмарка, ну давай, не будь скучной. Эй, regardez. Le petit. Oh, non. Non, petit, tu peux pas rentrer. Mais pourquoi? Parce que tu peux pas. C'est comme ça. Eh, il y a un problème? Le problème, c'est qu'un gamin et sa sœur sont recherchés dans le coin. Des gens importants. Et ici, on n'aime pas trop ça. Vous voyez? Je vois très bien. Hugo, viens. Не, ну, мужики, вы сами виноваты, сами первые набросились на нас. Viens. А что, вообще никак не пройти, да? Premier qui arrivera au chariot gagnera 20 pommes. 20 pommes? Mais tu me battras jamais. Hein, la limace? Alors là, tu vas voir. Ah ouais? Alors à 3. 1, 2, 3. Hey! Ладно, поддадимся ему. Je suis juste derrière toi. Tu peux pas me battre. D'accord, t'as gagné. Ouais, 20 pommes. On est là, Lucas. Est-ce que tu as tout? Le millepertuis, l'aubépine, la... Oui, j'ai tout. En route. Bien. Amicia? Oui? Pourquoi il me regarde comme ça? Mélie, elle me regardait pareil. Et puis elle est partie. Parce qu'elle m'aimait plus. Hugo, elle... Elle avait d'autres choses à faire. C'est pas vrai, mais c'est pas grave. Est-ce qu'elle va dormir encore longtemps?
Elle doit récupérer des forces. Mais avec les herbes que vous avez achetées, elle ira vite mieux. D'accord. Eh, Hugo ? Quoi ? Tu me trouves jolie comme ça ? Ce que t'es vilaine ! Ce que t'es vilaine ! Vilaine ? Moi ? Tu ressembles à une grosse mouche ! Une mouche ? Ta propre sœur ? Oh, cela mérite châtiment ! Улыбка просто не хочет уходить с моего лица. Это очень классно. Очень мило, очень добро. А вот теперь точно конец игры. И еще одна гениальная музыкальная композиция. Я просто помолчу. И спасибо людям, которые создали французское озвучение. Спасибо им всем, кто озвучил персонажей. Это лучшая озвучка. Я сказал это в первой серии, я это повторяю сейчас.
финальное достижение за все главы. Но в конце я хочу поблагодарить всех, кто был... Одну секунду. Да, примерно вот так. В конце я хочу поблагодарить всех, кто был со мной на этом прохождении. Кто ставил лайки, кто оставлял комментарии. Мое мнение касательно игры абсолютно не поменялось. Я бы сказал, даже улучшилось, хотя, казалось бы, ну куда еще лучше. Я изначально давал ей 10 из 10, сейчас, ну... Блин, это 100 из 10, я в восторге. Я очень рад, что попалась возможность взять эту игру официально в Стиме и пройти ее для канала, оставив какую-то память как для себя, так и для других, для вас. Мне очень нравится история, она... Безумно трогательная, безумно интересная. Сама игра, сам геймплей. Оно рассчитано на спокойное прохождение, на познавание сюжета. Никак не на сложность, не на хардкор какой-нибудь. Нет, эта игра не про то. В ней прекрасная музыка. Прекрасная графика. Прекрасная. Да, в принципе, все. Какие-то недостатки, ну... Я не знаю, я не могу их вот так вот просто сходу назвать, потому что я их просто не вижу. Как по мне, ну... Игра, которая 100 из 10, это... Может, есть какие-то недостатки, если прям очень сильно покопаться, очень... Ну, но я не буду этого делать, не хочу. За это прохождение я получил не только много положительных эмоций от самой игры. Я в какой-то степени развился как творец, как создатель контента. Именно в этом прохождении, по-моему, со второй серии или с третьей. Вроде бы со второй и в первой, потому что еще не было. У меня начало появляться 2К качество. Это 1440 на Ютубе. Чему я очень рад. У меня улучшился монтаж. Надеюсь, что под конец улучшился и звук. Когда наконец-то пропала клавиатура почти полностью. Ну, иногда, конечно, слышно, но это такое уже совсем прям мелочь. Это уж клавиатуру надо менять. А свой Corsair я что-то менять не хочу. Поэтому не судите строго, клавиатура пока еще в определенных местах будет с нами. Это неотъемлемая часть. Спасибо всем, кто досмотрел до этого места, кто выслушал послесловие, назовем его так. Мои эмоции, мои впечатления от игры. Еще раз повторюсь, эта игра будет в моем сердце, в моей душе просто навсегда. Как одно из лучших каких-либо творений. Я не слышал никаких новостей о продолжении, о второй части. Но честно, я не думаю, что она вообще нужна. Эта история, она полностью законченная. Какое-либо продолжение, ну, выйдет к ней, пройдем, не выйдет. Значит, история полностью закончена. Ну что же. Еще раз благодарю всех, кто был со мной. Увидимся в новых прохождениях. Всем пока.